Шими – очень чувственное движение танца живота. Опускаем бедро вниз. Это колено согнуто, другое тоже не напряжено. Опустим другое бедро, затем другое. Мы начинаем с этого движения. И двигаемся все быстрее, быстрее и быстрее. Колени сгибаются. Мы расслабляем все мышцы таза и ягодиц вот здесь, чтобы получилось что-то вроде колышущегося желе. Давайте начнем. Сгибаем колени, и получается красивая шимми. Возьмем одно бедро и выполним подъем и опускание бедра. Начнем с этого бедра. Поднимем его и опустим. Это колено не напряжено. Когда мы поднимаем это бедро, другое колено немного сгибается, чтобы помочь поднять это бедро. Теперь возьмем это бедро, остановим его на подъеме, опустим его вперед, затем в сторону и назад. Попробуем вместе. На полпути вверх, вперед, на полпути вверх, назад, в другую сторону. Опускаем бедро на полпути вверх, вперед, в сторону, назад, в сторону. Вперед, в сторону, назад, в сторону.